А! Я не тебе, да? Где тут? Что это было? Ну, вот эти черные я так понял. Да. Ну Думаешь, будет провода не нужных систем, никак? Да. Сейчас шуя, снимаю. А лично, нет, это картридж на мой принтер, он подойдет один в один. Я. А я заказывал новый, брал до 600 рубатов, блядь. Бушные 600 рубатов. Новый 1400. Бля. Ну, принтер давно не, не помещал, блядь. Ты уже вляпался там геморрой. Да, он нет. Не, за дорога есть. Катя скажет, что, блядь, заставили, сука, на гуле без самообороны, блядь. Ну, в случае чего. Можешь на меня пальцем показать. Я сразу готов. Если меня тут уголовного рода еще Ты понимаешь, чем все дело, блядь? Я ж не хочу ему все продать. Я хочу взять деньги, то, что у него. Блядь. Если что, пройдет, то возвращать. Вот, же, я говорю, потому и определись сейчас. Это же... Что мы тут тупо грабим, блядь, мы решили только заплатить Мише, блядь, тут мои деньги, блядь, Миша на деньги и Саша на деньги. А вы уже все планируете, только у вас компьютеров на вам будет стоять. Бувлять надо уебывать.

сам А это что, обрывать? Все. Не трогай, это ж сигнализация, бля. Это Нет, это? это ж сигнализация. Да. А где-то да. эти пикалки делал. -а -а. Пикалки эти же не показывал. Салон, кида, ну блядь, что? вот это не надо трогать. Я не знаю, где-то а? такие сигнализации. Нахуй надо, блядь, эти кинули. Кида... Не вообще ничего не... здесь будет. Вынес и все, там нахуй не лез тому, блядь. провода за хотя кубик, блядь, не такая проблема. Ёбнулся, блядь. Ничего здесь не трогай, блядь! Блядь, бля, я даже не знаю, может это уж нахуй от сигнализации, блядь. Я его уже выключил. Это мусорская хуйня, это не наша